Красота. Стук газораспределительного механизма. Я уже 6-й раз разбираю. Какие мысли последние? Менял я уже толкатель. Сначала вот тут вот где-то стучало с этой стороны. Мне показалось, что нашел я 3 толкателя. Поменял, лучше не стало. Поменял масло, лучше не стало. Какая мысль последняя, что вот эти вот регулировочные винты, там есть канавки, которые должны совпадать с отверстиями в коромыслах вот этих. И возможно они перекрывают, то есть завалились так уже, что перекрывают отверстия, поэтому не попадает масло вот сюда в толкатель, и он начинает стучать. Тут, конечно, и сами коромысла на валиках не очень у него, ну, то есть зазоры тут приличные, но эти поджатые, да. Да, он. Видно еще не. Вот они. Не знаю, я видел вот эти вот сами флейты, эти вот, ну как они называются, оси эти продаются. Ну, еще пока что видел я 2 штуки, не знаю, может возьму поменяю. В общем, последний раз я отрегулировал клапана в очередной раз. И что я хочу теперь? В таком состоянии, с отрегулированными клапанами. Ай. Блин. Я хочу снять эти флейты, эти вот целиком. Потом попробовать их просто продуть, как они вообще продуваются. То есть, как оно в данном моменте. То есть, если оно не продувается, да, я это сейчас покажу. Разберу, буду пробовать. То, соответственно, значит, оно таки есть. Потом я буду выставлять их так, чтобы они продувались. Просто выкручивать эти винты. Ну, попадать, да, в нужный момент. Вставлять обратно эту лиру. И уже смотреть тогда, насколько мне нужно увеличить эту штангу. И методом подкладки шайб под головку толкателя буду в этот зазор убирать. Наверное, но мысли такие. Вот. По поводу того, что якобы вот эти вот шляпки не должны сниматься. То есть они запрессованы должны быть. Но как бы это так. Ну и страха большого нет. Потому что все-таки зазор в 1/10. Даже на общую длину, я не знаю, там масло все не убежит. Ну я даже в книжке видел, что так делают. Подкладывают шайбочки. Вот. Поэтому сейчас раскручу. И посмотрим, что дальше будет. Вот. Да. Короче, собрал я. Все, не стал я уже ничего снимать. Все собрал, все так же, там, с люфтиками небольшими. Единственное, что я не понял, у меня толкатель. Ну, вот это тут где? Эти 5. Короче, второй оттуда. Как-то получилось много. То есть он прям... Не там зазорчик еле-еле. Короче, я не знаю, почему на самом деле. Может, я плохо прибил эту шайбу, она болтает. Ну, в общем, в любом случае, она все прибьется еще. Все равно полезу. Так, сейчас будем заводить. Заводить. Сейчас будем заводить. Аккумулятор, кстати, наверное, уже разрядился. Может быть, я не буду заводить. Так, сейчас посмотрим. Посмотрим. 928-757-50-46. Короче, не знаю. Страшно, конечно. Сейчас попробуем что-нибудь, а там... Ох. Красота. Приходится так садиться, потому что тут роза. Вон роза. Растет. Роза. Ну, короче, кому это интересно. Ой, что-то прям страшно, что-то мне так крутит, ля, прям. Масло чуть погоняем. Ну что, поехали. Подсосик чуть так раз. Педаль в пол. Чуть не заводится. А почему? Почему не заводится? Кстати, аккумулятор, я столько музыку слушаю.
Застоялась и бедолага. Ну, работает. Да уж. Вот. Почему вот на старых машинах там масло в коробках, что ли, сейчас новое, другое? Оно как-то вот на сцепление не так все-таки реагирует, чем старые двигателя, вот эти взрывные. Ну, короче, ладно, все равно ничего не слышно. Попробую так классно. Че говоришь? Давай поедем с ним Домой поедем? Все равно какой-то стук есть. Не, ну такого прям... Ну какой-то мягенький, кстати. Такого прям стука нет, по-моему, все-таки. Шелест есть клапанов? Блин, ну получше. По-моему, получше прям. Кратко этот штук есть, да? Ну, небо и земля. Да, слушай, класс. Ладно, пока, короче, остановлю. Блин, ну какой-то... Ну он приятный прям такой. Сейчас мы на прокатимся, я пока остановлю, уберу и тогда поедем, наверное, прокатимся. Мы черепахи, мы грубургазанты, вот мне сына говорит. Кто? Мы музыканты. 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 Черепахи-музыканты, вот, кстати. Нашел кассетку Дипелпа старую, еще моей молодости. Вот мы тут. Короче, что, погнали? Чуть-чуть я убрал холосток. Ну, звук все-таки, мне кажется, поплотнее стал. Как она повеселее какой-то. Такой какой-то. Не цикотящий, какой-то объемный такой звучок прям. Ой, как всегда, одной рукой все здорово получается. Так, я тут что-то, по-моему... Шина. Чуть не въехали в дерево мы тут. Калечные. Идите колотить. Черепахи-музыканты мы. Так, что-то тут понадел. Ну, в общем, я не знаю, что снимать, но мне неудобно, на самом деле, я не буду ничего. Вон девочки твои, эти подружки. Не буду ничего снимать. Короче, поехали мы. Вроде как что-то дало, конечно. Это радует, на самом деле. Сейчас мы к деду заедем. Даже переключиться не могу, ёлы-пал. Короче, ладно, не буду я снимать, как-нибудь... Да, телефон вот где расположи. Может, ты поснимаешь сына? А? Ладно, Алис, ладно, сейчас посмотрим, что она снимает. На, бери двумя руками и снимай, как хочешь. Как меня. Посмотри, снимает он что-нибудь? А? Вот. Снимает, нет? Ты смотри в телефон и смотри, что он снимает. Не снимает? Вперед, кочерышка, а ну дай. Ну снимает, что ты? Так, на музыку, наверное, надо брать.
Вон, я прям обороты занизил и холостые. Ну вперед снимай, что ты снимаешь? А! Вон деда сейчас вызовем. Бэм-бэм. Бип-бип. Куда мы заехали? Да к деду заехали. Деда. Деда. А, ну ладно, выключай, короче говоря. Все равно деда. Ну вот я одну снял. С левой стороны. Состояние вообще пятачков. Оно как бы неплохое. Толкатели. Ну вот это вот все старые с этой стороны. Какие-то оттуда. Но вообще их нежелательно менять. Типа они там... Ну, они в любом случае притрутся, поэтому страха нет. Пару раз отрегулировать. Вот. Плохо, что у меня третьей руки нет. Сказать, что вот они болтаются прям сильно, я не могу сказать. То есть, в принципе, терпимо. Вот сами вот эти вот коромысла на валике, на оси. Но вот, я уже пробовал продувать, они не дуются. То есть, в принципе, все ожидаемо, как ожидалось. То есть, о чем это говорит? О том, что этот винт, он уже ушел и перекрыл отверстие. Да, ну понятно. То есть, сейчас тут я все буду раскручивать, выставлять его правильно. То, о чем я говорил. Все обратно собирать. Да. Ну, я не знаю, как это все показать. Как бы я вот на словах рассказываю. В принципе, тут все просто и интуитивно понятно. Все как всегда. В общем, попробуем. Не знаю, толкатели все разные. Вот у меня вот эти 3 толкателя, которых я менял. Сейчас, где я их делал? А, вот они, кстати. Вот, я их специально достал. Думаю, может из них что-нибудь выберу. Мало ли там. Правда, я не знаю, сейчас же я буду под одни толкатели подбирать, а потом как... Вот они разные. Это не 3 толкателя, они разные. Видно, не видно? Ну видно, да, вот он средний, он торчит. Там миллиметра 2, 2,5 у них разница. Непонятно почему, но этот старый. Но вы, может, тоже достать. Ну те новые, по-моему, блядь, одинаковые. Не знаю, может за счет длины толкателей как-то все это выберу, может какой-то где-то станет. Почему все это еще работало, что как раз вот этот тут первый винт, он еще пропускает, то есть надуешь. Вообще в теории, да, я этого не говорил. В теории масло подается с выпускных толкателей 1 и 3 цилиндра, то есть это вот крайние 2 коромысла. Раз, 2, крайние 2 толкателя. В них подается масло, а те, они чисто по ним вытекают. То есть подача масла производится только вот по коротким толкателям. Они, кстати, короткие. Вот, то есть они коротенькие. Это вот 1 и 3 цилиндра. Через них и подается. Вот, ну видно, он самый короткий. Просто для информации. Тут, кстати, отверстие тут по центру просверлено. Вот, так что оно поэтому все и не сдохло, потому что оно хоть, я не знаю, кстати, тут масло там подавалось. Я даже крышки снимал, я смотрел с открытыми крышками, как это все происходит. Оно подается, но оно не течет, вот, ну понятно, вот в эти вот места, в эти места. Вот. Не знаю, сейчас выкручу, отрегулирую, а потом уже зазоры буду выбирать тогда. Вот. Соберу, покажу. В принципе, тут особо показывать. Что тут показывать? То есть я же говорю, я эти винты сейчас не выкручивал. То есть оно у меня было отрегулировано. Как регулируется? Ставим мертвую точку. Там можно просто попасть либо на 1, либо на 4. Там, ну, ставим мертвую точку. Он по меточкам. Я специально выставил. Видно? Ничего не видно. Вон они. Все, это 1 цилиндр. Ну, видно, они так прям раз, они болтаются. Если, конечно, все вообще не развалено тут. Все, это 1 цилиндр. На полоборота проворачиваем. 2 цилиндр. 3 цилиндр. На полоборота проворачиваем. 4 цилиндр. Еще на полоборота поворачиваем. 2 цилиндр, да? То есть метки, мертвая точка, она попадает и при 1 цилиндре, и при 4 цилиндре, да, получается? Да? Получается так. Так получается? Вообще, ну вообще так, ну я же интуитивно все это уже на автомате уже делаю просто.
Ну и все. Я их отрегулировал, да? Сейчас тут 4 гайки снимаем. И, короче, все. Сейчас соберу и поставлю. Что получилось, не знаю, что получилось. Что-то получится, потом покажу. Пока все. В общем, разобрал я эту флейту. И, ну, чтобы продуть нормально, потому что так неудобно. И, короче, они дуются на самом деле. И я такой думал, в этом решение проблемы. Но я их-то все равно перекручу, поставлю так, чтобы наиболее оптимальный вариант был. Но, что я увидел? Я увидел, что вот эти вот отверстия, вот, блин, плохо видно, да? Они разного диаметра. Тут тоже вот большое. Тут большое. Тут, ну, короче, что я думаю? Я думаю, что должно быть примерно так. Наиболее большое отверстие должно стоять на первом и третьем цилиндре, там, где масло заходит. Ну, короче, как сказать-то, это выпускные клапаны первого и третьего цилиндра, да, через которые масло загоняется. Там должны стоять большие отверстия. Потом следующие по флейте должны стоять маленькие отверстия, чтобы, соответственно, я не знаю, может, это, конечно, все бред, все равно что-то должно дать, потому что все, что идет по пути наименьшего сопротивления. Соответственно, второй этот кулачок, как он называется, коромысло, тут должно стоять наиболее минимальное отверстие, потом чуть побольше, да, по идее, и самое большое в конце. Ну, понятно, да, чтобы поток жидкости больше шел. Примерно по такому же принципу я сразу вкинул эти толкатели. То есть тут у меня самые большие отверстия, но они там все равно есть, там разничка небольшая, но есть. Вот, и, в общем, достался свои старые толкатели. Получилось, что у меня впускные толкатели вот новые. Вот этот новый будет. И впускной, где он тут? Один есть. А, ну вот он, наверное, да? Тут спрятался, ага. Эти новые, ну, короче, примерно по такому же принципу всех выставил. Потом все равно будет что-то делать. Не знаю, попробую. Не знаю, что-то даст, наверное, надеюсь. И, ну и продуть ее сейчас заберу на работу, продую ее хорошо, потому что, может быть, она тупо из-за того, что она так-то дуется, но там все равно внутри шмурдюки. Мне кажется, сейчас так не видно, потому что я уже повыковыривал кое-что. Ну, он там. Продую ее хорошо, попробую так выставить винты, чтобы поток как-то направить, и тогда, соответственно, что-то получится. Все, пока что все. Ну вот, это вот вторая, с правой стороны. Если вот прям присмотреться, просто там сейчас она сфокусируется. Вот, да, дырочка здесь, грубо говоря, 1,5 миллиметра, а здесь, там 2, да? Ну, видно, они прям разные. А это вот было на какой-то цель, ну, дальний, короче. Первый, второй, четвертый, да, четвертый впускной клапан. Ну, короче, который стучал, скорее всего. Вот он, маленькая тут. То есть, по идее, вот такая вот эта вот должна стоять вот здесь, да? То есть, тут масло подается на первом рокере. На втором оно подглушивается, грубо говоря, чтобы давление не терялось. Пошло сюда, больше. В общем, всех выкручу. Там попарно как-то сделаю. Ну, посмотрим. Ну, я думаю, должно помочь. Должно. Так, короче говоря, все, что там отверстие, я говорил, не знаю, больше похоже на технологический брак, конечно. Но я продувал там по такой схеме, как хотел. Ну, чтобы тут побольше, поменьше, там побольше. Вот. Поставил обратно, собрал эту флейту. И переписал, ну, зазоры. Ну, я первый раз переписывал, потом второй раз там чуть поменял. Сделал просто... Сейчас, короче. С чего начать, не знаю, как правильно. Вот эти... Короче, отверстия вот в самих этих рокерах, они очень близко сделаны. Поэтому, чтобы по уму сделать, то есть буквально вот с верхней части, вот после канавки, там пару виточков заходит и все. То есть как-то тут не совсем с умом сделано, поэтому они коротковатые чуть получается. Видно там отверстие? Не видно, наверное, ничего не видно, естественно. Ну сейчас я сниму, еще раз пересниму.
Из того, что важно. Важно тут вот отверстие в самой вот этой вот оси. Там отверстие под смазку вот этих рокеров. Они в одну сторону направлены. Вот. И я думаю, по логике вещей, да и вообще по всем, они должны быть направлены вниз. Вот я их маркировал специально. Ну вот, тут вот дырочка видно. Почему вниз? Ну потому что рокер, естественно, работает на отрыв, да, как бы. И у него как бы, ну если разобрать, сейчас, может, разберусь, я сниму. Там нижняя часть больше потертая. А когда ее ставишь, вот эту вот штуку, она, ну реально вся тут крутится, вертится. Поэтому стоит накернить именно сторону отверстия, чтобы она смотрела вниз. Вот. Шайбы я ни шишань тоже не подобрал, потому что, ну, стальные там допуска такие, они там 9,5, ну, то есть там трубочка, вот эта вот толкателя, она миллиметров 10. Ну, сам вот это, да, толкатель алюминиевая. А шайбы там 9,5, где-то так, ну, они, короче, болтаются в этой голове, которая, вот это, да, снимается, которая. Поэтому я попросил паренька, знакомого, он мне один толкатель я. Ой, ну конечно все это, куда-то посыпался. В общем, он мне, я прям со старого толкателя его попросил, в размер он мне вытащил вот такие вот проставочки. Вот они еще получились так грибом. Ну просто потому что алюминий отвалился, но я думаю, даже не буду защищать, как раз туда вставлю. Все. Вот. И сюда тоже шайбы я искал. 18 шайбы болтаются, взял медные 18. Вот еще. Вот такие-то обычно 18 медные шайбы. Они более-менее на этой оси не сильно болтаются. Не знаю, насколько долго этой меди хватит, но в принципе он тут все смазывается не должно. Ну, чтобы распереть нормально, потому что я вот в края поставил, потому что мои родные были гнутые, они все болтались, не было. Вот. Ну и хотел поджать все вот этими родными штуками, дрюками. Но она не совсем правильная. Короче, я думаю, у меня будет шайба так, одна здесь, ну все, на наружных, ну, этих рокерах. Так, по две шайбы, тык-тык-тык-тык. Ну, короче. В принципе, вот так. Сейчас, в принципе, соберу, и я думаю, можно будет завести. Ну, тут что, тут то же самое. Все. О, тут, кстати, посветлее. Калик. Вот так вот. Сейчас соберу, и тогда будет все понятно. Так. Как всегда. Ну вот, я снял. Сейчас покажу. Вот тут вот дырочка. Отверстие вот это вот. Ну, рядом, там буквально 2 виточка. К чему это я говорил, не помню. Да что рядом, ну в смысле особо регулировок нет. То есть буквально проходит вот этот пальчик, да? Вот он 2 виточка прошел, ну после канавки. И все, и дальше он уже начинает перекрывать. Я уже говорил, что они дулись. Я думал, что проблема не в этом. Но они походу дулись, просто по резьбе перепускал воздух. Вот, поэтому дулись. Ну и вот, что сделал. Ну, шайбы эти, да? Тут я вот их понаписал. Вот, чтобы... Ну, я их выставил правильно, вот эти вот пальчики. Так, как надо, чтобы, ну, вот, пару витков чисто заходил. И вот этот зазор потом мерил, ну, образовавшийся, да, между вот этим вот пяточкой и, короче, и коромыслом. И записывался. Да, но они, конечно, непонятные. То есть, вот тут вот четверка, это вот тут. 4 миллиметра аж я сделал колечко. На той стороне вот 2, а эти аж по 5,5. То есть вот эти вот 2, вот раз и 2. Там шайбочки проставлены 5,5 миллиметров ширины. То есть это не очень хорошо, конечно. Она вот эта крышечка вообще там еле держится. Вот, ну посмотрим, я думаю, никуда не денется. Вопрос в том, что это все, как говорится, мертвым припарком. Так говорится. То есть получается, что вот тут вот, да, вот основные вот эти, которые самые большие зазоры. Там съедены, походу, вот эти вот, там же какие-то как подпятники, по идее. Я не разбирал, судя по картинке. Ну и до туда дойду. Пока так. Что еще сделал? Вот это я уже собрал. Вот они мне прям все вот эти льпты я поубирал. Прям плотно. Ну они как бы есть, так небольшой чисто. А так прям классно. Швейная машинка, блин. И вот тут у меня 2 шайбочки получилось. С той стороны 1 шайбочка. Ну вот, видно, как они лежат. Видно, не видно. Ну нормально, четко. Практически. Вот.
почему с этой стороны положил 2 шайбы? Ну вот я специально снял, то есть это вот сторона, тут тоже, ну то есть, если здесь, в общем, сюда вот можно толкать, поэтому на эту сторону я 2 шайбы ставил вот так, да, чтобы тут наоборот даже поясок был дальше. Но это наоборот, но они противоположны, то есть это вот отсюда будет, теперь тут будет 2 шайбы, тут она, ну, ляжет, все сниму. Так что, в принципе, что? Сейчас осталось собрать. По-моему, все сказал, что хотел. Кусками непонятно, сам ничего уже не помню. И соберу сейчас. И можно будет даже завести. Вот. А, еще, все-таки покажу. Походу, у меня в машине живут фиксики. Потому что я как-то, когда снимал музыку, вот это вот полотно на динамике, оно болталось. Прям видно там такие морщины. А теперь оно натянулось. Само собой. Ну вот это вот, она и была натянута вот ровненько, красиво. Там морщины. Я вообще не понимаю. Ну может, конечно, температура там тыды-сюды. Но вариант с фиксиками очень даже неплохой. Ладно, пока все. Заведу, сниму.